Всем привет! С вами канал Hobby Point и я Анастасия. Сегодня я хочу показать вам еще один новогодний мотив, вот такую снежинку с бисером. Я взяла толстые нитки, поэтому снежинка получилась достаточно большой. Скорее всего, я эту снежинку укреплю, чтобы она была более жесткой, и буду использовать как украшение новогодней елки. А если взять более тонкие нитки и мелкий бисер, то мотив можно использовать для сережек, кулона или броши. Список необходимых материалов, а также ссылка на схему находится в описании под видео. Перед началом работы нам нужно нанизать бисер на нить. Оставьте хвостик около 1 метра, чтобы не добавлять нить в процессе работы. Для первого кольца набираем 7 узлов, пико 6 узлов, пико 1 узел. Если вы на моем канале впервые и еще не знаете, как выполнить узел треволите, пико, кольцо или дугу, вы можете посмотреть подробный урок на эту тему на моем канале. Ссылка есть в правом верхнем углу или в описании под видео. Пико делаем около 3-4 мм. Закрываем кольцо. Переворачиваем работу и выполняем фиксирующий узелок. Обратите внимание, что пико должно быть справа, и именно в эту сторону мы теперь выполняем дугу. Набираем 5 узлов, пико 1 узел. Подтягиваем бисеринку и выполняем 1 узел, пико 5 узлов. Закрываем дугу, переворачивая работу. Выполним еще одно кольцо, только в этот раз в нем будет еще одно пико у основания. Набираем 1 узел, пико, 6 узлов, пико, 6 узлов, пико, 1 узел. Закрываем кольцо, переворачивая работу. Выполняем дугу, соединяя ее с предыдущей дугой. Набираем 5 узлов. Выполняем соединение. Затем делаем 1 узел и подтягиваем бисеринку.
А затем набираем еще один узел в пико 5 узлов. Закрываем дугу, переворачивая работу. Выполняем такое же кольцо, как и предыдущее, а затем дугу присоединяя ее к предыдущей дуге. Продолжаем чередование, чтобы у нас всего получилось 6 колец и 5 дуг. Последнюю дугу нужно соединить с предыдущей дугой и самой первой. Присоединяем дугу к основанию первого кольца. Выполняем узелок, переворачивая работу. Теперь пройдите иголкой через первый узелок кольца, и мы начнем вязать второй ряд. Набираем 5 узлов. Подтягиваем бисеринку и набираем еще 2 узла. Слегка затягиваем дугу и проходим иголкой через пико кольца первого ряда.
Делаем узелок, не переворачивая работу. Теперь набираем 2 узла, бисеринку, 2 узла. Подтягиваем 3 бисеринки и набираем еще 2 узла, бисеринку, 2 узла. Протягиваем иголку через узелки и снова проходим через то же самое пико кольца первого ряда. Выполняем узелок, не переворачивая работу. Теперь выполняем симметричную дугу. Набираем 2 узла, бисеринку, 5 узлов. Протягиваем иголку через узелки и проходим через следующее пико кольца первого ряда. Выполняем узелок, переворачивая работу. Теперь выполним дугу и присоединим ее к следующему кольцу. Набираем 4 узла, бисеринку, 4 узла. Проходим через пико и делаем узелок, переворачивая работу. Выполняем 3 дуги вокруг кольца. Затем дугу к следующему кольцу. И так до конца мотива. Последнюю дугу присоединяем к первой дуге второго ряда.
Завязываем узелок и отрезаем нитки. Завязываем еще один узелок и прячем кончики в рядом расположенные узелки. Аккуратно отрезаем лишнее. Вот и все, наша снежинка готова. Надеюсь, вам понравилось. Если да, ставьте лайки, оставляйте свои комментарии и, конечно же, подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить следующее видео.